Журнал «Славянка» разместил фотографию иконы моего письма святого князя Владимира в статье Павла Одинцова, историка, о князе Владимире. Мне очень приятно, что журнал нашел меня, спросил моего разрешения на публикацию фотографии иконы моего письма и прислали мне. Сегодня я получила 2 авторских экземпляра. Очень интересный журнал. Я первый раз листаю его, честно говоря. Вот. И очень рада. Большое спасибо.